расскажи мне сказку, Гретель. Она страшная. Тебе будут сниться кошмары. Вас выгнали из дома. Бросили на произвол судьбы, оставив одежду и жалкие пожитки. Есть хочу. Я голоднее, чем ты. Потому что ты хрюшка. Смотри! Пахнет пирожками. Будь осторожней, дорогая. Не начинай того, что потом не остановишь. Рада знакомству. Меня зовут Гретель, а этот обжор мой брат Гензель. Ау! Что-то тут нечисто. Но она так добра к нам. А где у нее корова? Откуда она берет молоко? Ураган приближается. У тебя есть способность видеть то, что скрыто, и забирать это. Мы с тобой наделены одним даром. Мы владеем магией. Гретель! Брат! Что вы с ним сделали? Мне осталось лишь приправить его. Перцем.